Доброе утро, земляне! Итак, вчера мы с Элочкой доехали. Все благополучно. Дождь, правда, преследовал нас весь день, всю ночь. Ну и не получилось у нас куда-то заехать, что-то посмотреть, где-то походить. В один фьорд заехали немножко, да, посмотрели и все. Ну, приехали мы к Сереге, в общем, раньше времени. Слава богу, он уже все приготовил, здесь все было готово. Поэтому заселились мы благополучно. И что самое интересное, как сказали, прогноз на неделю очень хороший. Сегодня вот до обеда еще будет вроде как немножко дождь кондабасить. Ну, у нас это время уйдет, я так полагаю, на подготовку. Надо все спустить к воде, все наши снасти. А это очень много надо таскать, поэтому мы, наверное, с Серегой туда это все спустим. Затем он нам покажет лодку. Ну, что покажет? Мы ее знаем, просто покажет, в каком она состоянии. В общем, инструктаж проведет. Ну и начнем мы наше боевое дежурство, да, Элочка? Да. Я на тебя очень надеюсь в этом году. Да? Да. Ну, как всегда, что тебе говорю. Да. Что у тебя в этом году поймать? Какие планы? Ой, даже не знаю. Ну, что-нибудь побольше, что-нибудь посолиднее, Да? достойнее, да. Чтобы уж трофей, так трофей. То, что ты еще не ловила? То, чего я еще не ловила здесь. Да ты, по-моему, уже все ловила. Нет, палтуса ты не ловила, нет. зубатку не ловила. Зубатку я еще не ловила. Ну, в общем, я очень надеюсь на тебя. Ну, обязательно все будет. Главное, чтобы ты помнила, что я рядом. Точно, точно. Вчера как лег вечером, просто вот так щелк и все, и в 6 часов проснулся. В общем, сварил себе кофе и вот сижу, думаю, как дальше мир может существовать. Ну, я так думаю, что без рыбалки никак, да? На этом все держится. Да. С макрелью в этом году вроде как Серега говорит проблема. Но опять же с лодки, говорит, ловили, не наловили. А мужик пошел с берега, наловил 50 килограмм. Но он, видишь, скажи причину, почему такое может быть. Ну, то, что много пресной воды. Сель сошел. Сель сошел еще. Вода, говорит, во фьорде была как в болоте. Ну, я надеюсь, что вот эти приливы, отливы, это все уже давно ушло. Все это в прошлом. И скумбрия ждет меня, не дождется. Да? А с берега я люблю ловить скумбрию. Скумбрию. Да. Посмотрим. Ну, вот погода сегодня, видишь, какая. Сейчас я вам покажу вид за окном. Ошалеете просто. Вот такая красота. В общем, в Дании мы заправились по цене 2,23. 2,23. Это в евро я говорю. В Германии я заправился по 2,07 у нас. С утречка, кстати, такие цены, а в обед уже там уже 2,30, 2,20 такие. Потом самый дешевый бензин оказался в Швеции, да? 1,47. 1,47. Как приятно. Я наливал и плакал просто. Просто плакал. Я не знаю, почему так. Почему в Германии нет таких цен? Наверное, они руками таскают ведрами бензин на заправку, да? Тяжело очень. Да. В Норвегии мы заправились по какой цене? 2. Повезло нам. 1,98. 1,98. Это в районе Осло мы заправились. Да. Так что в этот раз нам с бензином повезло, можно сказать. Сейчас завтракаем, ждем Серегу и спускаем все наши причиндалы. Ну, в общем, первый раз мы залили 30-ку, да? Да. Второй раз тоже где-то около 30-ки. Да? Нет, наверное. Нет, самый дешевый получилось самый меньший. Потому что мы 20 где-то, да? Да, 20 это было. 30, 20, 50. Потом Все,
3 заправки. 3 заправки. И у нас полбака сейчас, чуть больше полбака еще осталось. В каждом этом. Ну, багажник много забирает, расход идет. У меня получилось где-то 6,8, вот так вот. Ну и скоростей нету. Но они и не нужны в Норвегии, эти скорости. Просто едешь и смотришь, любуешься этой природой. Ну, мы много раз останавливались, чисто с дороги так вот смотрели на все. И Элочка заметила, в этом году не так много снегов на вершине. На пиках вообще. Да. Видать, Серега же говорил, что Всё лето. много дождей было. И то ли дождями смыло снег, не знаю. Обычно на вершинах больше снега было. Так, сейчас Серегой мы отвезем наши вещи. Поздоровайся. Здравствуйте, всех приветствую. Так. Я сегодня без гримера, Кто хочет, как в деревне. кто хочет отдохнуть так же, как мы, рыбалка, природа, море, обращайтесь или к Сереге, или ко мне. Контакты найду. Да. Сейчас он везет меня на инструктаж. Сами потом вас на инструктаж, а сами потом за грибами пойдем. О, чтоб я так жил. А что тут еще делать? Ну да. Либо дома что-то делать, либо в лес ходить Вот Ну и- такая красота. и на рыбалку. У Сереги новая машина. Ну как она новая? Она не новая. Она старая, для меня новая. Но дырок нету, значит новая. Ну да. Toyota-то моя все отжила свое, развалилась. Ну у нее и пробег был хороший, да? Да, 450, О. 470 тысяч. И я ее продал за те же деньги, что купил, кстати. Да, но сейчас уже ценность денег уже Ну другая. да, но я написал все честно, что она ржавая, что Ага. машина только на запчасти. Она все на ходу было, даже ЕУ-контроль был, только что ржавчина. Вот это вот. Ага. У тебя аккумулятор же там, да? Корабль еще стоит. Ну смотри, какой дом за год. Не эту зиму, а прошлую А зиму. что, у вас лед тут был? Тут замерзло все, я же вон туда поехал на работу на лодке, блин, выехал и на этой калибре залетел на О, ты льдину. смотри, там целый завод построили на том берегу. А на горе там копают, они Ух копают. ты. И там 220 метров шахта такая в горе, просто вниз прорублена. И они все это туда ссыпают, там и резервуар, который ловит все это, дробит, дробилка. Ничего себе. И отправляет по этим. Вот она, наша лодка. Вернее, Серегина лодка. Но пока наша. На эти дни. Да. Так, ну что, лодку приняли. Все нормально. Сейчас закрываем и едем готовиться. И выходим с Элочкой уже на воду. У Сереги еще одна лодка тут есть. Катер, Да. вернее. И по весне с ним такая беда была. В том году, в конце сезона, последний раз, когда я шел, у меня, короче, запищал аккумулятор, что пустой аккумулятор. Ну, я думаю, ну, что-то там случилось. Думаю, посмотрю, может, С на генератором проблемы. С блок управления опять, он же этот А. CDI, ну как этот, с форсунками, у него Да, блок да. управления электронный. Ага. Сгорел опять этот выпрямитель, который с 41 делает там на 14 вольт. Ну я по весне его поменял, как бы все нормально. 2 рыбалки сходил, потом с товарищем тоже возвращаемся. Катер как запищит у меня и, короче, 17 вольт показывает. Это на, если чуть газу даешь, если сбрасываешь на 0, как бы, то 14 нормально. Ага. Блин, я не знаю, хорошо ума хватило не газовать, знаешь, как бы не идти на полном ходу. Ну, думаю, блин, там же этот, можно посмотреть, сколько вольтаж. Ну да, ну да. Думаю, пойду тихонечко. Доехал сюда, все, ну, как бы запарковал, потом дома считаю, значит, у него же электронные мозги. Если ему 17 вольт дать, он сожжет Ну да, этот блок сожгет. управления, все, и попадос конкретный. Блин, хорошо никому тогда в аренду его не дал. Так, а где флаг? Вот такой вот гараж у Сереги для лодок. А, вон, Как вы его называете? Кнауст, да? Науст. А, Науст Просто Науст. по-норвежски. Вот здесь у него второй этаж. Здесь, как в рыбацком магазине, есть все, кроме рыбы. Флаг есть. И второй этаж, если совсем. Этот флаг мы берем для того, чтобы в международных водах нас погранцы не взяли. Ну что, первый наш выход. Посмотрим, что получится.
Элочка, будет что-нибудь? А? Будет что-нибудь? Будет, что не будет. Понял? Этим надо всегда идти. Ну да. Только вышли. Первый заброс у Элочки. И что-то там есть, да? Понятно. Или показалось мне, или он сыпанул и ушел. Не вижу я. Не вижу я по твоему этому. Нету, да? Ну не знаю, тащи. Посмотрим. Может, какая-нибудь мелочь. Ну что, рыбы нет. Время 12. Мы думали уже часа 2. Ну, Мы, оказывается, только заплыли. что-то, оказывается, только заплыли. Ветер дует. Ну вот мы из подветренного берега сидим. Сейчас Элочка говорит, надо, наверное, чай попить. Иначе ничего не будет. Что ты там поймал? Дорж. Дорша поймал? Нормально. Ну что, земляне, О, первый улов. первый улов и сразу дорщик. Мы перешли сюда, на другое место. Да, на другое место перешли и ах, какие зубы у него. Цепляет он тебя. Зачет, Ну ничего, пойдет. зачет. Небольшой, но такой. Ну да, А то сидим, блин, уже скучно стало. да. Все, взял вот на этот пилькин, на блестящий. Ну, на мелкий не Ну, сказать. перешли на ветер, Элочка говорит, здесь волна будет, не стоит туда идти. Ну, перешли и на 15 метрах взял. Да, второй доршик. Именно вот на эту блестящую почему-то берут. Тоже неплохой. Ну что, братва, я сегодня шорох навожу. Сидели. Нормально. До доршей-то сидели. До доршей досиделись, да? Элочка злая на меня, говорит, еще одного поймаешь за борт. Сразу за борт. Утоплю. Извини, Элочка. Ну у тебя будет побольше. Да. Извини, Элочка. В другую сторону, это катушка старинная. Я ее взял на всякий случай как резерв. Ну и вот на нее клюнуло. Даже так уже. Побрали. Дорж тоже. Да что у меня сегодня, а? День дорша. Блин, я за все время здесь, ну поменьше, да? Ну да. Ну тоже доршик. Совсем молоденький. Да, и на какую позарился. Совсем молоденький. Вот так вот. Ловите, Элочка, ловите. Я понимаю, вот сарказм. Ну что я могу сказать? Ну, я думаю, ты еще оторвешься. Мне будет стыдно за эти слова. Ладно, ловим дальше. Долго я ждал, но мольвочка есть. Мы ее, наверное, порежем, да? А что она? Нам наживку надо. Ну скажи про удочку. Ну а что? Кончик у удочки отломился. Сейчас подсек вот эту мольвочку и все. Смотри, взяла на что она. О, на блядь, ну. Да. Дети. Или сейчас придется. Ну, это ладно, я кончик потом переделаю дома. Но сейчас удочки есть у нас, не проблема. Сейчас мы ее порежем. Вот она, что вы выплюнула, глянь. Ага, вот можно насадить. Ну ты что она выплюнула? Там что-то ела. Ну что, народ, я имею вам сказать. Так, безмен надо, да? Так, безмен, мне надо батарейку перекрутить. Поставить. Я специально ее перевернул, чтобы не включался он. Ради интереса просто взвесить. Я не знаю, 2 будет, не будет. В общем, по результату мелочи сегодня не было. Вообще ни одной поклевки. Вообще. У меня было
4 поклевки и 4 рыбки. Небольшая мольвочка и вот эти небольшие доршики. Все. Сейчас посмотрим, сколько они. Если будут пару килограмм, то уже хорошо. Да что ты, блин. Вася. Давай. Так, смотрим. Кило 920. Этот еще меньше. Кило 800. Мелюзга одна. Ну этого я даже взвешивать не буду. Фигня полная. Вот так вот. Конечно, радуюсь, что доршиков поймали. Здесь мы их ловим, это оставляет. И мы завтра, если что, порежем, куда-нибудь прицепим. Мольвочку эту тоже на прикормку. Так, и кишки мы, наверное, оставим тоже. Может, нам этого хватит на завтра. Думаешь? Ну, тогда кишки не будем оставлять. А то с кишками возня. Чаек нет, я не вижу. Что случилось? Да, тишина здесь, покой. Ветер стал таскать. Элочка говорит, пошли на наше место оттуда, где вот дошей поймали. Но я думаю, ну пошли. Пришли, а там тащит к берегу просто волна отсюда, с другой стороны вообще. Отъехали сюда немножко правее, тоже тащит невозможно. 100 с лишним грамм пилькер парусит вот так вот. Ну и не стали мы нервировать себя, да? А чё, клёво нет? Да ну нафиг, фигня. Завтра с утра выйдем, посидим. Наверное, тоже, если не будет клево, в обед пойдем домой и потом к вечеру, наверное, выйдем. В обед вообще ничего нет. Да, смысла нет. Хоть я и не люблю вот эти вот дергания. Приехал, уехал. Я люблю уехал и рыбачь уже день, два, три, пока не поймаешь. Ну вот как-то так. Ну а так, на сегодня все. Первый день ни о чем. Мы будем, наверное, здесь, я не знаю до какого, пока не поймаем рыбу. Элочка еще не разошлась что-то. Она ни одну рыбу сегодня не поймала. Не, по нулям. Я не знаю, она так косо на меня смотрит. Так я сейчас завыжу тебя. и всё. Да. У него идет, мне нет ничего. Идет. Где тут идет? 2,5. Это уже Нет, короче, 3,5 рыбки. уже за полдня. Ну. Ладно. Всем пока. До завтра. Элочка. Да. До свидания.